Мы живем в такое динамично меняющееся и бурное время, что, наверное, даже трудно было когда-то представить. Уже, э, так сказать, я не думаю, что моя жизнь уже такая... Долгие годы я прожил, но тем не менее, уже я вижу, что, наверное, два раза примерно э, вот, происходили какие-то изменения в представлении об истории, о том, что было когда-то в прошлом. Вот на моей памяти уже дважды так сказать, в сознании народа, как-то меняются представления о том, что было в прошлом. Это удивительный процесс, братья и сестры. Нестабильно все. Нестабильно. Там, где раньше был мир, сегодня мира нет. И я так понимаю, что это последнее время, о котором говорит Слово Божье. Помните, там написано, что будет всадник, который ему дано будет взять мир с земли, чтобы убивали друг друга. Это событие последнего времени, в которое мы с вами, братья и сестры, живем. Время меняется, и у людей нет ничего стабильного, и нет такой опоры, на которой бы они могли твердо стоять. Но у верующих людей, у народа Божьего такая опора есть, слава Богу. У нас есть Слово Божье, о котором Писание говорит, что оно вовек не изменяется, оно неизменным является. Это Слово Божье, которое нам проповедуется, о котором говорил апостол Петр, что этим словом мы возрождены к новой жизни. И я думаю, что хорошо, когда человек чувствует, что у него в жизни есть твердая опора. Во всех обстоятельствах, что бы ни было вокруг нас, мы понимаем, что наши ноги стоят на твердом фундаменте. Опора является слово вечного Бога, которое неизменно. Если он говорит да, значит это да. Если он говорит нет, значит это нет. И это не поколеблется во веки. Вы знаете, братья и сестры, когда мы понимаем, что время последнее, что оно движется каким-то определенным событием, то я думаю, что каждый человек, наверное, ну стоит, по крайней мере, каждому человеку задуматься о том, сколько же у него времени, сколько же у него времени. Ну понятно, мир движется куда-то, страны куда-то, народы движутся, но и мы же куда-то движемся. И нам остается, и может быть для кого-то на этом отрезке земной жизни тоже уже последнее время. Ну задумаемся в таком, в таком аспекте, братья и сестры, в таком аспекте. Сколько этого времени каждому из нас осталось? Я э, иногда думаю о том, что э, ведь это удивительное событие, к которому нужно быть готовым, каждому, независимо от возраста, к переходу в вечность. Слово Божье направляет нас к тому, что уверовавший в Иисуса Христа человек считает это лучшим, лучшим, к чему можно стремиться в жизни. Встретиться с Иисусом, подойти к, этому, э, к этой грани, за которой встреча, с твоим Искупителем. Важно, чтобы наше сердце, наш дух, они были настроены таким образом, чтобы мы желали этой встречи с Господом. Ну, понятно, что мы не ускорим этого, и нет нужды ускорять. Все, все в Божьих заповедях, э, в Божьей воле положенной для нас, и, и в Божьих сроках, которые Он определил. И каждый человек, ну, мы видим то, что здесь вокруг нас, и нам не так хочется расставаться с этим, правда? Ну, а кому хочется расставаться? никому. Вот. Но, братья и сестры, Слово Божие говорит о том, что для нас приготовлено несравненно лучшее. Несравненно, несопоставимо лучшее. Когда-то я уже эту мысль делился этой мыслью и говорил, и так недавно пришлось вспомнить ее. Мы провели так, беседу с братьями, так, мы провели три таких сравнения, как бы три таких грани, три таких черты, что ли. Ведь мы живем на руинах допотопного мира, на руинах, на развалинах вам интересно жить в доме, который представляет собой руины? Так вот, земля на сегодня представляет собой руины по сравнению с тем, что было создано Богом с самого начала творения. Мы восхищаемся красотой этих руин, когда смотрим на горы, когда смотрим на моря, когда смотрим на, ну, в какой-то степени на пустыни, там еще на что-то. Но это развалины мира, который был совершенным, созданным Богом изначально, и потом он был разрушен. Итак, мы восхищаемся красотой разрушенного мира. Давайте сопоставим это с красотой мира, который еще не был разрушен тогда. Нам трудно представить, но думаю, он был неплох. Возможно, в чем-то гораздо лучше, чем сегодняшний мир. Но то, что было от начала, не разрушенное, не затронутое, не идет ни в какое сравнение с тем, что ожидает нас в небесах. Ни в какое сравнение несравненно лучше и больше приготовлено там в небесах для любящих Господа. Братья и сестры, подумаем об этом. И мне хотелось сегодня напомнить одну такую притчу, которую Иисус Христос говорил своим ученикам, и она записана в Евангелии от Луки, это в 13 главе, это в русле того, что времени, знаете, для каждого из нас, если мы начнем ну, сравнивать свой так сказать, запас времени, о котором нам не все далеко и не все известно. Со временем, человек. Или с годами, человек начинает больше ценить время своей жизни, наверное. Ну, потому что поначалу кажется, что его еще очень много, а в детстве вообще кажется, поскорее бы уже это детство закончилось. Вот, а уже когда так постарше становишься, ты думаешь, ну, куда спешил? Можно было бы и детство, чтобы подольше, так не, не особо это, да и сейчас особо спешить некуда. А уже когда, как мы говорим, приближается какая-то грань. Человек думает, ну, я так размышляю, да, в Библии из Божьих уст вышло однажды, да будут дни их 120 лет, ну, думаю, еще, в принципе, время есть. Но ну, потом Моисей подкорректировал это немножко и сказал, дни жизни нашей 70, при большей крепости 80, ну, думаешь, это немножко уже, значит, граница ближе. Но тем не менее, тем не менее, братья и сестры, приближаясь к этой границе, к этим ну, каким-то э, датам, о которых говорит, или числам, о которых говорит Слово Божие, мы начинаем думать, что того бесценного дара времени, который у нас был, у нас все меньше и меньше, и ценность его возрастает в глазах человека, приближающегося к этой грани. Но с другой стороны, братья и сестры, ведь за гранью вечность. И если здесь сохранить верность Господу, братья и сестры, то на самом деле человек не будет обременен Таким неуклонным уменьшением остатков земных дней. Сердце Его как стремилось к Господу, так и будет устремлено туда. Сердце Его будет готово к встрече с Ним. И в Евангелии от Луки в 13 главе есть известная притча о смоковнице, помните, посаженной в саду, и давайте мы ее прочитаем. Ну, я прочту еще те стихи, которые следовали перед этим. В это время пришли некоторые и рассказали ему о галилеянах, которых кровь Пилат смешал с жертвами их. Иисус сказал им на это, «Думаете ли вы, что эти галилеяне были грешнее всех галилеян, что так пострадали? Нет, говорю вам, но если не покаетесь, все так же погибнете». Или думаете ли, что те 18 человек, на которых упала башня Силаамская и побила их, виновнее были всех живущих в Иерусалиме? Нет, говорю вам, но если не покаетесь, все также погибнете. И сказал сию притчу. Некто имел в винограднике своем посаженную смоковницу, и пришел искать на ней плода, и не нашел. И сказал виноградарю, вот я третий год прихожу искать плода на этой смоковнице, и не нахожу, сруби ее, на что она и землю занимает. Но он сказал ему в ответ, «Господин, оставь ее на этот, и на этот год, пока я окопаю ее и обложу навозом, не принесет ли плода?» Если же нет, то в следующий год срубишь ее. Вы знаете, притча такая, которая говорит о том, что, э, во-первых, что-то э, Христос или что-то садовник, садовник что-то ожидал от смоковницы. Вот она уросла у него в саду, все у нее как бы было, что надо, но она не просто там росла. Знаете, есть декоративные деревья, посадил и растер себе крону как-то так привели в какую-то форму. И вот форма – это, в общем-то, все, что от нее требуется. Форма. Но от этого дерева ожидалась не форма, от этого дерева ожидался плод. Вот так в нашей жизни, братья и сестры, мы же как бы не для формы здесь. И Господь призвал нас не для формы просто, просто чтобы изменить ну, как бы внешние, внешние сферы нашей жизни. Господь ожидает от нас плода. И здесь говорится о том, что время дано было, время дано было для этого дерева. Вы знаете, я не знаю, конечно, я не садовник, но слышал, что деревья пугаются иногда. Может, кто-то, кто ближе к этим, пугаются. Вот говорят некоторые, я слышал даже такую методику, методику, говорит, дерево без, вот не плодоносит несколько лет. Что делает? Подходит, это значит, хозяин этого дерева, и топориком так... Несколько таких ударов, ну не глубоко, не так, чтобы повредить это дерево, но так наносит несколько ударов так топориком. И вы знаете, говорит, вот методика срабатывает. На следующий год плодоносит дерево. Ну, так мне рассказывал человек, вот, который реально в жизни, это не то, что я придумал вот эту историю, или что слышал вот так вот в пересказе от человека, который... Это, э, э, ну, так вот устроено Богом, что мы думаем себе дерево, да и дерево-то. Вот, а оно, оказывается, тоже по-своему переживает за свою жизнь. То я к чему, братья и сестры? Иногда в нашей жизни тоже, может быть, Господь, ожидая чего-то, допускает какие-то моменты, чтобы человек встрепенулся. Но цель этого, чтобы был плод, плод, который ожидается э, нашим господином. И это для нас с вами, для верующих людей. Но также здесь слово, э, я думаю, звучит оно вполне для тех, кто еще не, не успел примириться с Господом. Ведь для этого тоже дано время. Ведь для этого тоже дано время. И мы обычно сравниваем эту смоковницу с народом Божиим. Можно так сравнивать, но можно сравнивать и с тем, что Бог ожидает покаяния от кого-то. Это тоже своего рода плод которого ожидает Господь. И может быть, кому-то Бог дает время покаяться, время покаяться, а человек не использует это время, оно проходит, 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 но оно не будет тянуться вечно. Есть время, данное человеку для покаяния, есть время, данное человеку для того, чтобы принести плод, есть время, данное человеку для того, чтобы исполнить свое предназначение, определение в Господе, которое дано. Для этого есть время. И мы говорим о том, что оно скоротечное, и быстро уходит. Эта притча сегодня как напоминание того, братья и сестры, что нам, как народу Божьему, следует еще раз взвесить свои пути. Вы знаете, я-то думаю, что мир вообще стоит на, на, пороге глобальных очень изменений. Но это лично мое мнение, я, может и по-разному люди сейчас смотрят, но я думаю на пороге глобальных изменений, которые вполне идут в русле библейского, ну, того, что Библия открывает нам о последнем времени. И все же и все же хочется обратить внимание на личную жизнь каждого человека, в частности христианина. Когда-то Иисус Христос, так написано в Евангелии от Иоанна, он в последний, я хотел прочитать этот отрывок, он когда-то произнес или даже воскликнул так громко, или э, возгласил написано, возгласил. И он сказал такие слова. В последний же великий день праздника стоял Иисус и возгласил, говоря, кто жаждет, иди ко мне и пей кто верует в Меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой. Сие сказал Он о Духе, которого имели принять верующие в Него, ибо еще не было на них Духа Святого, потому что Иисус еще не был прославлен. Как смоковница может принести плод? Как человек верующий, христианин может принести плод? Только в глубоком общении с Богом, правда? Ведь если это общение с Богом нарушается или разрывается, вряд ли можно ожидать обильных плодов в жизни человека. И когда мы здесь читаем эти слова, когда Иисус Христос звал к этому источнику, к себе фактически призывал людей, чтобы пришли к Нему, то для того, чтобы принести плод человеку, важно приходить к этому источнику и пить из него. Сегодня так много, я, так эта тема для меня немножко свежая такая, сегодня так много источников для людей разных, разных. Люди приходят и пьют из них, и пьют, и пьют, и не насыщается их душа. И, и пустота внутри. И мало того, э, так много разных источников, которые привлекательны по сути своей, что даже те, которые знали настоящий источник, могут увлечься чем-то другим. И душа будет опустошаться постепенно. И Слово Божье направляет нас к тому, чтобы... Э, тогда еще написано, Иисус не был прославлен, но сейчас он прославлен. И Библия открывает нам, что Дух Святой он был послан как раз для верующих, для христиан, для народа Божьего, чтобы учить, чтобы наставлять, чтобы созидать. Этот, церковь Христову. Это все его, его труд и э, Евангелие от Иоанна дает такие нам слова тоже, или Иисус Христос говорил такие слова своим ученикам об этом. Это в 14 главе записано, я просто напомню, это известные истины, но все они сводятся к тому, что сегодня, братья и сестры, ну, как, как и на всех этапах жизни, но мне кажется, сегодня, как я уже сказал, особое какое-то время, которое очень много ну, очень много неправды вокруг нас, братья и сестры. Только человек, который знает правду, который из этого источника пьет постоянно, он сможет отличить, где правда, где неправда. Он сможет, как мы говорили или читали, приносить плод. И Иисус Христос говорил такие слова. «Я умолю утеши Отца и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек, Духа истины, которого мир не может принять, потому что не видит его и не знает его. А вы знаете его, ибо он с вами пребывает, и в вас будет. Не оставлю вас сиротами, приду к вам. Это не просто, ну какой-то знак отличия. Дух Святой был послан для того, чтобы созидалась Церковь, чтобы духовный человек, верующий в Иисуса Христа, человек укреплялся и мог пройти, пройти этот земной путь. Он не случайно назван утешителем, потому что Библия говорит о том, что христианам придется претерпеть скорбь на пути в вечность в небеса. И эту скорбь, я думаю, что человек может пройти полностью, претерпев и оставшись верным Богу, как раз тогда, когда у него будет утешитель. Утешитель. Слово Божье также дальше говорит, смотрите, «Не любящий меня не соблюдает слов моих. Слова же, которые вы слышите, не есть мои, но пославшего меня Отца. Сие сказал я вам, находясь с вами, утешитель же Дух Святой, которого пошлет Отец во имя мое, научит вас всему и напомнит вам все, что я Говорил вам мир оставляю, вам мир мой даю вам. Иисус Христос говорил, что будет, э, ну как бы, как бы сказать, э, верующие люди, но ну, вот, они не остались ученики просто в мире э, со своей верой и с этим миром. Пришел еще тот, который будет их веру укреплять, который будет их ободрять, который будет им открывать волю всевышнего Бога, который будет направлять их в их земной жизни. Это, это стало реальностью, и Слово Божие говорит об этом. И вернувшись к той притче, о которой говорил Иисус Христос, эта смоковница не сможет быть плодоносной, если она не начнет питаться всем тем, что есть там, что доступно ее корням, если она не начнет... Ну, я, это, это, вы понимаете, я думаю, что это сравнение. Речь идет не, не, о, би, не, не о биологии, не о устройстве там растений. Речь идет о том, что... Духовный человек только тогда принесет плод, когда у него будет глубокое искреннее общение с Иисусом Христом. Братья и сестры, пусть Бог поможет нам в это последнее время иметь в своей жизни четкие ориентиры. Ориентиры, которые дает нам Слово Божье. Пусть Господь поможет нам, братья и сестры, не увлечься на, как бы, чуждыми источниками, которых сейчас достаточно вокруг, а приходить к истинному источнику, к Иисусу Христу и пить оттуда. Пусть Господь поможет нам, братья и сестры, в это последнее время не колебаться, даже если, даже если что-то будет. Ну, так написано о последнем времени, что будет происходить? А написано, не ужасайтесь, не ужасайтесь. Приблизилось время избавления вашего. Это снова к той мысли, что время встречи с Христом для человека верующего на самом деле лучший, лучшее переживание, наверное, которое может быть. Поэтому пусть Господь, братья и сестры, поможет нам, укрепит нас. И, как Слово Божие говорит, сделает непоколебимыми. А это напоминание, Смоковница пусть еще раз ободрит нас как верующих людей. А если в нашем собрании есть люди, которые еще не примирились с Богом, пусть это слово оно побудит вас, дорогие друзья, прийти к Господу и примириться. Времени нашей жизни не так много осталось, и мы не знаем, сколько на самом деле у каждого его осталось. Есть время, когда Бог ожидает, что человек придет и примирится с ним. Вы знаете, там написано было, я на Смоковнице сосредоточился, но там выше были слова, о людях, которые погибли, погибли одних одни были убиты там, да, одним из правителей того времени, других другие как бы несчастные случаи, можно сказать, там башня это упала и так далее, сколько всего вокруг, но Христос говорит, они не были грешнее, чем другие. Люди же иногда говорят, ну вот если такое слово, наверное, грешник большой был, вот такой же грешник, как и все, такой же грешник, как и все, если даже с ним что-то случилось, но слово Божье говорит, важно покаяться. Покаяться, прийти к Богу, потому что можно погибнуть так же, как и любой другой грешник, не покаявшись. Писание призывает нас к этому, и поэтому пусть в мыслях наших братья и сестры и дорогие друзья, кто есть собрание, будет это слово. Бог дал время, время для покаяния, время для того, чтобы принести плод. Бог говорит тем, кто еще не примирился с Ним, кто жаждет, иди ко Мне и пей. Бог говорит тем, кто уже в мире с Ним, чтобы приходили и пили из этого источника, потому что Он открыт для нас с вами.